Видимо, твоя Машера очень сладенькая. Да, ну, даже не знаю. Конечно, сладенькая, не знает он. Тебе плевать на девчонок. Но ее ты не послал подальше, а всерьез задумался. Значит, она просто конфетка. Ты меня вообще не слушала. С меня директор суки на море слово взял. А чем ты докажешь, что это не просто отговорка? Не знаю. Ты слишком серьезный. Иди ко мне. Ты чего? Тебе эти приключения не нужны. И в любви ты ничего не смыслишь. Я и сама такая. Но ты слышишь, как колотится мое сердце? Как бешеное, правда? Вроде такой же прагматик, но дай повод, и я не останусь равнодушной. Но у меня хотя бы все на лице не написано. Может, это и твой случай? Почему же? Ты избегаешь глупостей, но втянулся сам собой, когда с ними столкнулся. Люди те же звери, и иногда следуют инстинктам. Признание Машера так сильно повлияло на нас? И на меня, и на Ираху?